Привет всем! Итак, хочу показать вам очередной наш объект. Как говорится, продолжение темы нашей, где мы на нашем канале рассказываем и показываем наши работы. Это камины, печи, барбекю комплексы. Итак, значит, у нас объект, который мы сделали, это угловый камин. Значит, с подровником. Так, значит, выполнен в таком стиле. Значит, кирпич мы использовали на облицовочную часть камина. Это, значит, составленный в ручной формовке. Значит, вот такой вот он имеет внешний вид. Значит, у него все стороны рабочие, в принципе. Цвет у него один. Значит, из него выполнена вся наружная часть камина. Так, далее у нас внутренняя часть у нас камина, значит, из огнеупорного кирпича. Значит, это шамотный кирпич марки Ша-8. Полностью внутренняя вся часть, она из него выполнена. Также труба у нас загильзована, значит, в ней установлена труба из нержавейки диаметром 200 мм полностью до конца трубы. И установлена задвижка поворотная, то есть удобно ей пользоваться. Так, ну что, в принципе. Дом еще в процессе отделки, поэтому тут будет, конечно, еще выложена снизу плитка. И также будут, здесь будет отделка сделана. Вполне возможно, здесь будет что-то тоже дерево. Сюда. Вот такой, в принципе, получился камин. На этом, наверное, все. Всем удачи, хорошего настроения, пока.